и Сына и Святаго Духа. Дорогие братья и сестры, нынешняя воскресная Евангелие учит о том, что пагубно надеяться на богатство и как спасительно уповать на Господа. Господь рассказал следующую притчу, что был однажды некий человек, у которого в один год уродил большой урожай. Да такой огромный, что он начал думать, куда же мне его деть начал заботиться о том, куда же его спрятать. И, наконец, он решает сделать следующее. Говорит, я разрушу свои старые житницы и потом наполню, построю новые и наполню этот огромный урожай в эти новые житницы. И когда это все сделал, когда это все сделаю, то скажу, ешь, душа моя, покойся, веселись, радуйся. Теперь у тебя же все обеспечено, и в общем, будь спокойно, будь покойно. А Господь ему говорит: "Безумец, нынешнюю ночь, если у тебя отнимут душу твою, то кому же все это останется?" И прибыл Господь, что так бывает со всеми, то не у Бога богатеет. Эта притча, дорогие братья и сестры, показывает, сколько полна надежда на свое состояние, будь оно большое, будь оно маленькое. Неважно, на что мы надеемся, но очень плохо, когда человек надеется на Него, а забывает единого истинного Господа. И вот нужно сказать, что великая разница между Западом и Востоком, между православным народом и западным католическим, вот в отношении богатства, в отношении материальных благ. Там мы видим это все на первом месте. Считается у западных христиан, что когда человек богатый, то это символ благословения Божьего, что, дескать, Господь такому благоволит. На Руси же было всегда по-другому. Когда посмотришь на храмы, на вот, русские храмы, то все, все потрясены бывают, в том числе иностранцы, когда видят, какие золотоверхие купола, какие храмы прекрасные сотворил русский народ что как есть такая поговорка, что Россия нищая, она в лаптях, но с Богом. И в то же время посмотрите на храмы католические, даже внешние виды, такой весьма-весьма скромный, серенький. Вот, хотя люди живут прекрасно, как-то даже вот в этом это все проявляется, что русский народ все сердце свое отдает Господу. По крайней мере, было так всегда, до тех пор, пока у русских в сердце был Христос, пока Он не заразился и сам с помощью средств массовой информации и прочих вещей для Запада, пока сам не перенял эту культуру. Именно по этому же пути пошел и нам небезызвестный Пилорет. Он тоже сказал, подобно этому человеку, что ешь пей, веселись, а душа, что у тебя много богатства, то есть церковная каста все. Украинская православной церкви в его кармане, на его счету. И зачем ему думать о Боге, зачем ему думать о ответственности, зачем ему думать о том, что его любую ночь может забрать его душу Господь, произойдет к ответу. И как же ему будет потом отвечать? Вот это богатство, оно погубило не только Филарета, оно очень многих погубило людей в истории жизни человечества. И вот, пожалуй очень такой поразительный пример можно привести, что однажды один человек, сам он был ювелир, богатый, имел очень много золотых украшений и плыл на корабле, отправлялся в какую-то страну. У него были слуги, и вот один из слуг случайно послушал разговор матросов, которые плыли на этом корабле. Эти совещались между собой, что убьют этого значит, убьет этого ювелира и завладеет его огромными сокровищами. И как они будут жить потом хорошо, когда сойдут на берег. И вот слуга рассказал своему хозяину о планах вот этих злодеев. И что же тогда предпринял ювелир? Оказывается, он был мудрый человек. Он вышел на палубу, когда расцвело, и приказал скулам своим, на глазах у всех изумленных пассажиров, выбрасывать сокровища за борт. И при этом он проговаривал, что из-за сита вот эти железные, вот эти золотые пусть украшения, за сита вещи несчастные, мне, меня хотят лишить жизни. И тогда уж не за что было его убивать, и таким образом он сохранил свою жизнь. Но знаете, что на Западе совсем другое отношение к богатству. Там не за ни с чем, это самое главное первое место, это разбогатеть. Вот любое произведение, любая книга, все о том же, все о том же, что самое главное, как он разбогател, как пошло у него дело, как пошли у него там наладились дела фирмы. Это самое главное, что у западного человека на уме. А все остальное уж потом для него считается старостепенным. Поэтому неудивительно, что вот эти вот карточки, вот эти вот вещи, печальные наши дни, которые до нас уже дошли, тоже с Запада, что людей не смущает, что там даже три шестерки стоит, знак отмечения от Христа. И люди даже не боятся и берут, лишь бы им было удобно. И у нас тоже так само. У нас многие тоже пошли по этому пути, к сожалению. Люди, забывшие духовную жизнь, говорят, что а что же делать, если пенсии не дадут? А что же делать, если мы не получим? Забывают, что все богатство, все благо земные и небесные, все посылается от Господа. Но что самое поразительное это то, что и на Западе, оказывается, сейчас в некоторых местах тоже протестуют против карточек. Вот здесь некоторые люди среди нас говорят, что ну какая-то дескать печать оттересь, ну какая-то дескать печать какой-то тречи. Там же ничего не написано, ничего не сказано. Вот мы взяли, да и все. Пошли получили в банк пенсию или там что-то другое, какое-то денежное, вознаграждение или что-то там подобное. Так вот, на Западе тоже, оказывается, протестуют против карточек. Но они протестуют по другому, по другому, поводу. Они говорят, давайте уже в конце концов их отменим, и когда мы уже наконец-то на концов поставим себя на лоб и на руку. Сами люди уже это хотят. Так что, как видите, сами, к чему это все идет. И вот это богатство, оно многих убит. А на Руси всегда была такая поговорка, которая говорила, что если ты потерял богатство, то ты ничего не потерял. Если ты потерял здоровье, то ты половину потерял. А если ты потерял Бога, то ты уже все потерял. Вот об этом мало задумывается, о, скажем, в этом светом Западе. И можно часто встретить такие сообщения, что там такой-то, такой-то владелец фирмы, фирмы, разорившись, взял, застрелился, там, покончил с собой. Это совершенно обыденные вещи. То есть люди не надеются на Бога, как всяких благ, а надеется на это богатство. Но пусть даже это для нас не актуально, что мы не обладаем этими несметными сокровищами. Но не надо забывать, что страсти, они все равно остаются в человеке. Не важно, о чем переживает человек, о том, чтобы купить себе самолет или вертолет, или, там, или он переживает о том, чтобы купить себе там хлеб Важно то, что в сердце у него вот эта забота, это переживание залушает, залушает молитву к Богу. Что человек забывает Творца Вселенной, Творца всяческого блага на земле. И вот пусть, что же делать людям, допустим, которые не обладают деньгами, то есть таковых, как сейчас много таких людей, как же им, скажем так, угодить Богу, не имея этих сокровищ? Вот. Можно обогатить не только деньгами, можно богатеть у Бога, как говорит нынешние ванны, у Бога богатеть. Можно и, например, добрыми делами. Можно делами милосердия, можно даже простым смирением богатеть. Вот если человек, например, научится смиряться перед Богом, то он тогда тоже становится богатый и гораздо счастливее от этого упомянутого богача. Вот когда человек научится смиряться перед Христом, когда он начинает понимать, что все посылаемое — это из руки Божьей, для его же блага, для его спасения. Как об этом говорил Паисий вот, Афонский, старец, недавно приставшийся, это святой современник наш. Он говорил, что что вы переживаете, вот что вы ропщите, что у вас нету там того не хватает, этого не хватает, того не достает, он говорит, почему вы не научитесь смиряться, что почему мы не скажем себе, что вот, было хорошо, как Господь сотворил меня человеком со свободой воли, со свободой мысли, со свободой всего. А вот что было бы, если бы я был, например, сотворен ослом, вот сейчас бы на меня сели, поехали, там накормили какой-то травой, сеном, били бы палкой по бокам, вот. И почему мы об этом не думаем? Почему мы смотрим на тех, кто живет лучше нас? Почему мы им завидуем, заражаемся завистью, вместо того, чтобы благодарить Господа за то, что Он нас создал людьми? И во-первых, православные христиане они чему благодарят не за то, что Господь их одарил этим великим даром веры православной, что вера это единственное спасительная и имеется в сердце православного человека. Это та вера, которая сможет привести вот царство небесное, там где будет источник всех благ и будет хорошо для той души, которая угодила Богу здесь делами, делами милосердия. Пусть эти дела милосердия будут маленькие, пусть они совсем мизерные, но каждому они под силу. Вот, например, сейчас много ну, всяких всякой лжи через газеты, через радио, через телевидение. Сколько людей находится во, во мраке? Вот, и сектантские всякие лжеучения, и все вот эти ложные, всякие мнения распространяются людям. Вот. А ведь каждый из нас может сделать так, доброе такое дело, взять, от, сделать на ксероксе, такое, скажем, какое-то получение, или какую-то молитву, или то, что человек откроет глаза другому, заблудшему. И даже... И без этого даже можно угодить Богу, даже если уже на это даже нет средств. то сама жизнь человека, если он верующий, православный христианин, он может многих обратить к Богу, обратить в своим житием. Вот, даже в любом положении. Был даже такой один пример из предания церковного, когда один христианин, вот он искал себе работу, это было в древности. И, наконец, он нашел язычника, вышел на хозяина такого язычника. И он говорит, я вообще-то возьму тебя на работу, но с тем только условием, что если ты ни слова не скажешь о Христе, о твоем Боге, с этим условием я тебя возьму к себе на работу. И вот когда христианин пообещал, и он действительно работал о а чистой по совести, и работал, никогда не упоминал о Христе, никому не навязывал свои получения, вот молча исполнял просто свое дело от чистой души. И вот когда этот язычник видел эту работу, и когда он сравнивал эту работу с работой других язычников, скажем, избожников, то он уже сам подошел к этому христианину и сказал, что расскажи ко мне о своем поле, потому что я вижу какие-то действительно великие чудеса. Вот так вот, дорогие братья и сестры, даже без всяких чудес, без всяких там проповедей, можно, мы могли бы обратить многих и многих по Христу. Имея на это пример своей жизни, если бы мы были вот, действительно настоящие христиане по духу, то многие пришли бы и так вот, глядя даже на нашу жизнь, или же уже насытившись вот этой всей нечистью, вот этой жизнью, которая нам только обещает что-то хорошее, на самом деле преподносит всякие сюрпризы, страдания, то эти бы люди сами бы искали выхода. И этот выход, несомненно, конечно, есть. И причем Именно в страданиях Христос всегда и приходит на помощь, всегда приходит на выручку. И вот, и вот этот пост, который сейчас, к примеру, Рождественский, это один из постов. Это именно добровольный такой образ маленького страдания. То есть когда душа отказывается от любимых продуктов, от любимых занятий, развлечений, вот. и когда душа это себя ограничивает ради Христа что Христос всегда близ есть, всегда приходит на помощь, всегда христиане чувствуют вот эту особую близость в молитве, в служении. Они ощущают, что Христос действительно рядом, совершенно рядом стоит. И Он слышит все просьбы, все молитвы. Но бедные те люди, которые игнорируют пост, это время благодатное, когда все ангелы на небе об этом знают, молятся. И когда сам Господь радуется той душе, которая возьмет это и покаяется. Пусть всю жизнь человек, допустим, жил в грехе, но однажды он задумается, придет эта благая мысль, она никогда не приходит сама в себе, в человеке. Человек может выражаться только худые мысли, злые. Но когда рождается этот позыв, что прийти в храм, начну как я поститься, начну -ка, как другие, молиться, это все Божий призывы, это ангелы-хранители. Они призывают человека покаяться, и нам нужно всем, дорогие братья и сестры, покаяться. Кто не ходил, допустим, в церковь, в храм божий, в воскресный день, нужно раскаяться и ходить, начать ходить в церковь, ибо это очень угодно Богу, и великий грех, кто не соблюдает этот святой день. Кто, не, кто пропускает вечерние, тоже это грешит этот человек, кто не соблюдает постов, ни среды, ни пятницы, ни вот этих больших постов, кто не молится утром вечером, в конце концов крест на себе не носит, боится исповедоваться христианином, это все есть вещи неугодные Богу. Если человек покается, то Господь рад его принять свое Царство Небесное уже здесь на земле. Не зря называют святые отцы церковь, что это Царство Небесное на земле. И когда люди приходят в храм, то они как бы предвосхищают вот это бытие вне времени, бытие вечности в Царстве Небесном. Но для этого, конечно, нужно покаяться, настроиться на правильный лад, чтобы не быть как чужеземец, пришелец, а чтобы быть как в доме Отца своего. И вот эти слова, дорогие братья и сестры, которые произнес этот богач в Евангелии нынешнем, что покойся в душе. И перед нами выбор. Что мы говорим в душе? Зададим себе вопрос. Что мы говорим в своей душе? Покойся, или говорим покайся. Если мы скажем покайся и сделаем так, то мы спасем свою душу и войдем в Царствие Небесное.